Ну что, ребятки, вот она, мапка хваленая, которую я снимал перед этим видеоролик. Германия, нахрен. Какая в жопу Германия. Вытекла вся смазка. Все тормозные колодки в смазке. Смазка жидкая, как вода течет. Офигеть, это при том, что вон она течет прям жидкая. Грелся сразу, как только поставил. Здесь вон уже кусок пыльника отвалился. Вот такая хрень, это мапка. Вот такой он, 26591. Народ, старайтесь не брать. Здесь в комплекте смазка для сальников. И гайка. И, короче, какой-то нахрен шплинт еще. Стопорное кольцо, которое в обратную сторону. Вот. Это стопорное, оно. Его если запихаешь, то его больше не вытащишь никогда. У нее усики в обратную сторону. А надо вон такие внутрь усики. Вот японское какое. Вот хрень-то. Сейчас придется другой подшипник ставить. 1000 не проехал. На нем завыл. А второй греется. И что мне делать? Сейчас второй заказывать. Будем ставить вот такой вот СНР. Комплект с сальниками. С гайкой. Подшипник. Но без смазки. Нахрен даже не знаю, смазывать или не смазывать вот это вот пространство между двумя сальниками. Фигня какая-то. 1000 километров не проехал, он заревел. Орет вообще. Воет. Народ, если будете брать, смотрите внимательно. Это я брал через Exist. Написано Германия. Офигеть. Короче, заметил, что сальник, который вот здесь вот наружный, он прослабленный. Он проваливается туда. Он, короче, там плохо держится. Надо обращать внимание. Если берете такой комплект, сальники ставьте другие. Особенно вот этот вот наружный сальник. Берите японский.